сегодня 28 февраля 2015 года мы сейчас находимся около Курского вокзала по случаю возвращения на улицу Москвы трамвайного маршрута Б этот маршрут был открыт в самом начале 20 века шел он по садовому кольцу, который сейчас за моей спиной. Но в 1950-е годы он был заменен троллейбусом по тому же маршруту. По садовому кольцу. И в феврале 2015 года трамвай бы возвратился на Московские улицы. Но лишь временно. Потому что станция метро Бомонская закрыта. Просуществует этот маршрут всего 11 месяцев.